А у нас в гостях находится Игорь Будков, депутат городской городского совета. Здравствуйте, Игорь. Здравствуйте. Ми з вами поговоримо об цій ситуації. І про це, і про багато чого іншого. Зараз до теми, яка ну, цікавить кожного. Тому що тролейбуси вони через аварію змінили свій маршрут. Чому вони змінили свій маршрут? Та чи коли вже відновиться попередній рух? Ну, знаєте, в кожній системі є таке уязвиме місце. Як Чорнобиль своєму стоявся у нас. к несчастью. Вот оно важно и до поры до времени незаметное. А потом проявляется вот такое место когда-нибудь. Но, к сожалению, этот несчастный столб, он оказался важным элементом в системе электроснабжения этого предприятия. Когда будет налагоджена система? Я знаю, что там люди работают. Работают интенсивно и надеюсь, что в самое ближайшее время все будет нормально. Планируется ли что-то делать, чтобы в дальнейшем такого больше не происходило? То есть возможно как-то укреплять эти опорные столбы? Дело в том, что по оценке, вот, которая сейчас произведена, у нас почти все столбы э, в таком, в зрелом, скажем, возрасте, лет под 40. Э, то есть когда их там вот ставили, с тех пор их ни разу не меняли. При этом те, которые металлические, они э, вместе с контактом с землей, они уже достаточно сильно поражалили. В общем-то, их нужно менять. Но одна опора стоит на сегодня примерно 10 тысяч гривен. Этих опор там больше тысячи, 1300 примерно. Также изношена сама контактная сеть, подающие эти вот кабеля мощные. Тоже они там уже на, так сказать, ремонтированные, переремонтированные. Все это требует больших денег. Ну, думаем сейчас попросить помощи в области. Может быть, совместными какими-то усилиями мы это в порядок приведем. А взагалі, кулы? Коли це буде зроблено, тому що дуже багато розмов. але... Ну, я знаєте, вважав, що давно вже теж буде зроблено, Ось так же, як і ви. Жду з дня на день. Ну, от Спеціально поінтересуюсь тепер, коли це буде. Тому що ну, тролейбуси це те, що цікавить кожного. Я думаю, кожен цим користується щодня. На роботу або з роботи, це дуже актуальна така тема. Також щодо транспорту, а в нас була сьогодні новина про те, що бензин. Він здорожчав принаймні на одну гривню. Чи призведеться до того, що буде здорожчати маршрутка Ціна на проїзд? Ні. знаєте на маршрутках у нас така ситуація. Уже десь то года. полтора назад был тариф утвержден, утвержден 3,5 гривны. И в принципе они могли бы уже ездить давно, более года могли бы ездить по новому тарифу. Но сами маршрутчики понимают, что уже мы уперлись в платежеспособный спрос. То есть повышать выше цену, значит уменьшать количество пассажиров. И в общем-то к дополнительной прибыли это уже не приведет. То есть есть спрос, куда мы уже уперлись. Поэтому автобусы старые, поэтому люди... Ну, Ездят на чем придется, но, но и повышать уже нет возможности. Объективно есть спрос, в который мы уже уперлись. А, поговорим о, опять же, транспорте. Поднимали мы этот вопрос уже по поводу социальных автобусов. А, как известно, они работают только в дачный сезон, но ими пользуются также и жители там а, Сватова, Боровского и так далее. И а, возможно ли а, будет сделать эти автобусы круглогодичными? чтобы они ездили не только в дачный сезон, а на постоянной основе? Ну, понимаете, дача это все-таки летний период. Это весна, лето, осень. Основная цель именно вот под этот период эти перевозки обеспечить. То, что вы говорите, это уже перевозки на постоянной основе. То есть это, ну, вот, грубо говоря, регулярные маршруты. Сделать их бесплатными, Ну, в теорії це можливо, якщо б у бюджеті були лишні гроші, можна було б бы купити автобуси там комунальні і запустити їх, наприклад, тролейбусів, скажімо так, на пригород. Ну, поки такої немає. хоча подумаємо. Може бути, може бути і да. так. І от дуже гостра така тема питання, тому що нам телефонували і писали, і дуже багато багатьох хвилюють дороги, тому що вони зараз зараз просто в жахливому стані і в місті, і за містом. І дуже тяжко людям людям добиратися. Дороги, понимаете, я сам ну, ставил задачу сделать их как можно быстрее. Но погода вот сейчас сами видите какая. То есть дожди идут каждый день, э, их невозможно ремонтировать качественно в дождь. То есть должно быть сухо. Поэтому вот вырываем те моменты, когда там два там, часа, там полдня нет дождей, и работы по, по ремонту ям ведутся. Но по-хорошему нужно немножко хорошей погоды. Там неделю-две, и мы это закончим. А вот какие сейчас дороги планируется ведромонтувать? Значит, сейчас стоит задача сделать ямочный ремонт. В данный момент работы ведутся на улице Богдана Ильщины, это бывшая заводская, и дорога в сторону Лисичанска на, на пролетарий. Вот сейчас работают две, две бригады по этим направлениям. Планируем еще одну бригаду или две добавить. И при хорошей погоде они, ямы все в городе быстро устранят. Um, кстати, есть у нас <coughs> расписание соцавтобуса с понедельника, который стартует сейчас. секунду. редакторы дають. Пока еще не дають, мы mm -hmm. ми військовим цього позже. повернемося. А, власне, а дороги, які ось до Сиротин, до Борівського, вони як хто їх повинен ремонтувати? Ну, дорога на Боровскую, она, к сожалению, не относится к нашему городскому совету, и мы не можем на нее выделять деньги. Если бы мы это сделали, ну, сразу пришла бы полиция и завела бы дело. Поэтому не все дороги под нашей юрисдикцией. А у нас есть телефонный звонок. Доброго вечера. представьтесь, кто вы, звідки, та задавайте свои вопросы. Добрый вечер. Доброго вечера. Вас погано... Доброго вечера. Представьтесь, будь ласка. Любовь Сергеевна. Я хочу задать Игорю Буткову по поводу маршрутки Щедричева и, и Чуринец-1 садоводческое хозяйство и мичуринец 2 чтобы этот автобус, маршрутка доезжала к мосту. Пусть будет долго стоит, но людей здесь очень много. Инвалиды старые, пусть мы будем оплачивать дороже, но хотелось чтобы не ездили, потому что штуки возить очень тяжело. Спасибо, спасибо. спасибо а ну, и насколько связь была не очень хорошая, я так понял, что речь идет о том, чтобы маршрутка доезжала не до остановки, до которой она ну, должна будет доезжать, а ехала там дальше по таким проселочным дорогам прямо до садоводчества. Ну, попробуем организовать и так. Я, я поговорю с переводчиками, может быть и получится. Тобто, ну як ми бачимо, багато людей це потребують, особливо літні люди з важкими сумками. Їм просто фізично важко це роблю. Да, да. Тому це власне таке нагальне питання. І ми повернемося до е, справ таких е, міських. Ми вже сьогодні говорили про декомунізацію, і вчора про це говорили. Це досить гостре питання. Як зараз Сєвєродонецьк проходить цю хвилю? Ну, в нашем городе, насколько я понимаю, она уже завершена. По-моему, мы все улицы, которые нам предполагали изменить, мы их все изменили. То есть, насколько я понимаю, она закончена в городе. Хотя мнение горожан было отрицательное. То есть, проводили мы опросы, и 90% людей были против. Ну, есть закон, мы его выполнили. А скажите. Куда нужно идти с документами, то есть переоформлять какие-то документы жителям города, которые, ну, улицы которых поменяли свои названия. То есть нужно ли менять паспорта и так Только далее. Только по той причине, что поменялось название улицы, не нужно этого делать. Mm -hmm. Это делается тогда, когда вы куда-то обращаетесь, то есть документ устаревает, его нужно заменить, или там какая-то сделка происходит. Вот при таких ситуациях документы будут обновляться. А так старые действуют по-прежнему. -по а кто у вас набирал новые названия для улиц, проспектов, площадь? Также проводили общественные слушания, потом предлагали при этом вот опросе, про который я говорил, предлагали людям варианты. И тот, те варианты, которые набрали наибольшее количество голосов, те и приняли. А насколько вы уважаете, докуманизация зараз потребна суспильству, потребна людям? На мой взгляд, это отвлечение от проблем. В стране гораздо больше, более, так сказать, важных и нагайних проблем. Декомунізація це не найголовніше, головне, мені кажеться. Ну і ми не можемо просто не запитати, тому що ця тема просто хвилює ну, напевно всіх, тому що всі знають про це, всі, всі чули про те, що, от буквально декілька днів тому, був мітинг під Свірнецькою прокуратурою проти того, що була закрита справа про захват влади. Як да, ви цього ставитися? Ну, сейчас в городе достаточно высокая политическая активность. Ну, в том числе она вот выражается и в таких акциях, когда чем-то недовольная сторона в политике прибегает к таким методам. Э, оценивать это дело, ну, его на самом деле уже оценили. То есть его хотели закрыть. Э, открыли, но ну, я думаю, закроют опять, потому что на самом деле дело там такое, пустое. То есть депутаты в рамках своих полномочий проголосовали за оставку мэра. Кто-то увидел в этом какой-то переворот. Хотя это прямо в законе прописана процедура, как это, и она по процедуре была сделана. И у нас на линии адвокат Игорь Слесарев. Игорь, добрый вечер. Добрый вечер. А, как вы это можете прокомментировать? Я вам прокомментировать следующее. То, что Игорь Гудко говорит, что депутаты действовали в рамках своих полномочий, то он будет в всех телезрителей. на полномочия у депутатов есть но эти полномочия используются только в тех случаях при наличии оснований и в соответствующем порядке. В данном случае оснований для принятия такого решения у депутатов не было, потому что городской глава Казаков не нарушил ни одного закона, ни требований Конституции, ни нарушил чьих-либо прав. Поэтому оснований для принятия такого решения не было. Кроме того, был грубо нарушен порядок принятия соответствующего решения. Я глубоко убежден, что эти действия были умышленными с целью того, чтобы Гудпов смог полностью захватить и узурпировать власть в городе. В принципе, 100 дней пребывания его в руководстве города это полностью подтвердило, потому что все коммунальные предприятия возглавляют подконтрольные ему люди, которые не являются компетентными людьми, которые не имеют высшего образования, которые не имеют опыта работы, но которые являются либо бизнес-партнерами, либо там, сыновьями, родственниками, кумами, друзей и так далее. Касаемо пикета, действительно, общественность, которая возмущена недлежащим расследованием данного уголовного дела, произвела пикет возле областной прокуратуры с требованием, чтобы прокуратура начала работать и досудебное следствие про дело было завершено, и виновные лица были наказаны. Уголовное дело, досудебное следствие возобновлено, уже проводятся следственные действия. Мы верим в то, что Следователь будет независим, будет объективен, пройдет всестороннее и полное расследование данного дела. Я лично вижу в этом, в этом деле, я перспективу. Я вижу в том, что данные лица превысили свои депутатские полномочия, что повлекло к захвату и зарплате власти со стороны От вас Отвластная такая думка. Что вам есть еще вид повесты? Конечно. Ну, понимаете, адвокат следствия, он за эти дела получает деньги. Ему за это платят. Его позиция мне совершенно понятна. В данном случае она, ну, она этим определяется. То есть есть определенная цель, определенное направление, и он поддерживает эту, эту цель и это, это направление. Что касается по сути, ну, по этому делу все депутаты были опрошены. Других каких-то вариантов это дело досудебно расследовать не существует. Но вот следователь всех опросил, посмотрел, ничего не нашел. Ну, можна повторно всіх опросити. Ну, як как би, бы, смисл. От в нас ігор Свесарів ще на лінії. Ігорю, вам є що додати, як Ну, говоришь, Будков обманывает людей. Ну, в принципе, это же позиция партии обманывать людей. Так вот, все депутаты, 85-90%, которые принимали решение о досрочном прекращении полномочий городского главы, в том числе Будков, они отказались давать какие-либо пояснения сосредоточенные на статусе 63 Конституции Украины. Эта практика применима теми людьми, которые нарушили закон и не знают, что сказать. Вот мы все депутаты их действительно хотели допросить, но они пришли отказались давать показания, потому что они не знают, что говорить, потому что все, что они скажут, действительно будут подтверждать их незаконность действий. Потому что они выполняли прямые указания Будкова. Будков стал сказать, проголосовать. Они все стали, потому что они все подчинены, они все получают большинство заработных плат у Будкова. Поэтому, ну, Ерник Николаевич, хватит обманывать людей, поверьте, мы доведем это дело до конца, вы, все ваши подельники, понесут это уголовное наказание. Игорь, есть такой вопрос, вот заявление от вашего э, оппонента. Правда ли, что вас э, интересуют только деньги? То есть, правда ли, что вы говорите, э, поддерживаете э, ту мысль, которую вы поддерживаете, только из того, что это ваша работа? Ни в коем случае. Все, все, что я делаю, я делаю на общественных началах. Я действительно могу подтвердить... И те сотни людей, которые приходят каждый день получать у меня бесплатные юридические консультации. Но, да, мы общественности были возмущены еще начиная с 16 февраля, когда это все произошло. Поэтому никакие там материальные блага никто не, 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 не преследует. Все мы преследовали то, чтобы Северодонецк стал вернулся с территории закона и справедливости. И мы для этого сделаем все. Поэтому пусть Игорь Николаевич что лучше переживает да, и расскажет всем телезрителям, сколько он платит при Еге за то, что он и, и, стал голосовать, как он скажет. Сколько, сколько он платит за Редскому, Ярошу, Гавриленко, всем они на лицах. Вот, Игорь, такая достаточно резкая заява. Ну, знаете, там в том же, этот же человек говорил, что я миллион долларов, долларов заплатил за закрытие этого дела. Если бы я так тратил деньги, как он рассказывает, я бы давно уже разорился. Вот. Ну, это так, шутка. А так, если говорить, вот он человек, говорит, волнуется, да, за Серодонецк. Он житель Саханова, всю жизнь там прожил, потом жил несколько лет в Киеве. И вот он вместе со своим, как его назвать, даже не знаю, который платит ему деньги, Шаховым, появились здесь и стали защищать Северодонецк внезапно последние несколько месяцев. И вот так вот реально от всей души его защищают. От кого только, непонятно, А сердончан? Ну, я думаю, что от сердончан. Вот, пане Слесарев, вам есть что-то даты, якось э, ответить? Я защищаю город Севердонецк от таких людей, как товарищ Бытков и его подобных, которые, используя свои властные полномочия в корыстных целях, э, разрабивают город Севердонецк которые пытаются лишь нажить и все, и все использовать лишь у вас на корыстных целях. Поэтому и напротив таких я боролся, борюсь и буду бороться. А, спасибо вам, на Игорь. Напоминаю, что с нами на прямой телефонной линии находился Игорь Слесарев, который... Mm. Адвокат Игорь Слесарев, который прокомментировал такую тему, очень важную для севернодончан, очень такую спирну тему про владу у місті. Игорь, и вернемся к вопросам города. Есть у нас информация от зрителей о том, что старый заброшенный стадион строителей, который находится возле Налоговой, на нем сейчас срезают опорные, ну не опорные, а вышки для прожекторов. То есть стадион к чему? Его к чему-то готовят или его просто уже разбирают окончательно? Что вы можете сказать по этому поводу? Этот стадион был продан еще ну, много лет назад, не могу сказать точно когда. Это давно уже частная собственность. А насчет этих вышек, я имею информацию, разговаривал с собственником. На эти вышки залазят дети и начинают раскачивать их. Вот такое у них развлечение. И просто страшно, что когда-нибудь кто-то оттуда упадет, разобьется. Вот только в этих целях ну так он объяснил, он демонтирует эти, эти вышки. А у нас есть телефонный звонок. Доброго вечера. Представьтесь, будь ласка, кто вы, звідки? Та задавайте свои вопросы. Добрый вечер. Я зовут Василий Родонер. Вопрос такой. Несколько раз уже поднимался. И на и торговля на рынках. И в том числе и на улицах нашего города. Какая сейчас установка, какая борьба с этим или приветствие этого дела? Спасибо. Таня, спасибо вам за него. Нам очень приятно, что вы сегодня настолько активны, что вы звоните и делитесь своими проблемами и вопросами. Опять же, я так понял, об уличной торговле речь, да. Да, которая на улицах происходит. Но я уже говорил, это следствие нашей бедности. То есть люди пытаются какую-то копейку заработать, а другие покупают, пытаясь сэкономить эту же самую какую-то копейку. Я думаю, с улучшением нашей экономики это все пройдет. Вот. А сейчас... Сейчас вот как с этим бороться? Это бороться с теми же сердончанами, которые продают и покупают. Поэтому будем пытаться не бороться с ними, а пытаться им как-то э, организовать их. Может быть, сейчас вот коммунальный рынок есть идея сделать, где они будут недорого торговать, ну и покупать, соответственно, эту продукцию. Ну, будем примерно так решать. Спасибо. Вернемся к вопросу по стадионам. Только теперь про стадион Химик поговорим. Когда начнется ремонт второй трибуны? Вопрос, опять же, от зрителей. Бюджет у нас довольно скудный, понимаете, то есть вот дороги, крыши, которые текут, люди жалуются. Трудно в такой ситуации людям объяснить, что вот надо срочно трибуну отремонтировать. Хотя вопрос и отдыха, он тоже важный. И трибуну надо это будет сделать. Будем просить опять же в область, может быть как-то на софинансирование каком-то. Будем пытаться. А от вопрос, питання про криші. Ми вже його підіймали, тому що після зливи все підтекло, тобто це великі проблеми. Зараз щось вже відремонтовано. Ну, коли йдуть дожди, криші теж неможливо можна ну, ремонтувати. Адже декілька днів, в принципі, Понимаєте, щоб кришу відремонтувати, нужно зняти весь старий рубероид, зняти стяжку. сделать новую стяжку, потом подождать, пока этот бетон застынет новый, а потом настелить два слоя. То есть, грубо говоря, дом будет без крыши примерно минимум месяц. А власне, что делать людям, у которых дах просто течет? Сейчас мы пытаемся вот аварийные эти вот ситуации устранять. То есть поднимаемся на крыши, пытаемся как-то это заделать, пока места, где это течет. Якийсь дахи уже были, так вот? Конечно, это мы по всем крышам пытаемся сделать. Проводим работу, то есть смотрим, находится ли эта крыша на гарантии. Потому что многие крыши делали, делались последние пять лет. Ну, тут не знаю, к сожалению или к счастью, но только одна крыша из гарантийных вот потекла. Все остальные стоят. Спасибо вам, Игорь. Я напоминаю вам, дорогие телезрители и радиослушатели, что с нами был Игорь Будков, депутат Севернецкого городского совета, который рассказывал нам о собственно, состоянии города, что происходит на данный момент.